ребята, и сегодня мы продолжаем играть Red Bull 4. Так, мы проходим 14 уровень, и сегодня, как я сказал, ладно. И сегодня мы пытаемся пройти эту игру. Угу. Попытаемся пройти эту игру. И сегодня мы 40% дойдем до босса. Отлично, босс. Босс. Ха. Самый слабый босс в моей жизни. Выиграю темный квадрат. Нет. Ай. Призыв. Господи, призыв. Ай, у меня одна жизнь не осталась, чего? Катись. Не ищите. Уничтожь. Я казав, что мы уничтожим. Ми уничтожили босса. Ну, у нього було 3 яєчок, які тріснули. Дрімучий ліс. Так, о, ми перейшли в ліс. Пеньки і так далі. Так. Проходимо. Робимо. О, темный квадрат. Получай. Ждем 5 секунд, чтобы закрыть эту рекламу.
Я надеюсь, мы как можно больше уровней пройдем. Блин. Ладно, на сегодня мы... Коли восстановится жизни, я продолжу играть. Я пройду до конца этих уровней. Сегодня. Так, звук включен. Все. Юху. Так, давайте именно вот отодвинуться. Ви бачили це? Бесполезно. Что это такое? О, отлично. Ай! О, новый монстрик! А мне він уже не нравится. Я почувствовала себя ниндзя. Чего? Чего? Поехали! Ай! Нет! Нет, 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 нет. Не получай. Плохой ниндзя. Поехали! Ребята, это будет останній на сегодня. Кстати, да, сегодня будет 3 ролика. Ну, давайте пройдем до конца.
Зеленая корова, может быть. Нет. Держи. Нет! Как же я ненавижу это. Поехали! Всем пока. С вами был Мимик. Всем пока-пока.